Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я хочу поделиться с вами моим пониманием глубинного смысла числа зверя 666. Задумывались ли вы когда-нибудь, что происходит с человеком, утратившим внутренний компас? Свой духовный ориентир. Куда ведут дороги, проложенные жаждой власти? Сегодня я хочу поделиться необычным опытом, который открыл мне глубинное понимание этих вопросов. На днях мне приснился удивительно яркий сон, который больше напоминал настоящее видение. В этом сне я разговаривала с кем-то невидимым, но ощущаемым всем моим существом. Это было не просто сновидение, а глубокое погружение в иную реальность, где истина предстает обнаженной, без привычных покровов повседневности. Голос, глубокий и проникающий в самую суть, произнес слова, которые я до сих пор отчетливо помню. Проблема во власти. Человек без божественного руководства все время попадает в ловушки. И тогда перед моим внутренним взором развернулась целая панорама этих ловушек, изысканных соблазнов разума и тела, затягивающих, как зыбучие пески. Эти соблазны мерцали обманчивым светом, привлекая и маня своей доступностью и мнимой безобидностью. Я увидела трагическую картину. Человек, лишенный внутреннего компаса, неизбежно идет на своего рода духовную утилизацию. Этот процесс удивительно напоминал то, как пища проходит переработку в нашем организме, неумолимо последовательно с отделением питательного от ненужного. Я видела, как духовная сущность человека проходит через своеобразный космический пищеварительный тракт, где все ценное, все наполненное подлинной силой и светом усваивается вселенским организмом, а пустое, лишенное истинного смысла, отправляется в утиль, а ловушки предстали передо мной как дивертикулы в кишечнике. Малозаметные сначала отклонения от прямого пути, которые постепенно расширяются, заполняются токсичным содержимым и в конечном итоге могут привести к серьезному воспалению всей системы. Питательные вещества идут на благо всего организма, а ненужное, пустое отправляется в утиль. Таков закон не только физиологии, но и духовной жизни. Так и уклонения от истинного пути сначала кажутся незначительными, почти незаметными компромиссами с совестью, но потом затягивают все существо человека, словно духовная гравитация, от которой невозможно освободиться без серьезных внутренних усилий. И в этой гравитации я увидела истинный смысл числа 666, символ тройной власти материального мира над духом, душой и телом человека, символ полного погружения в пучину соблазнов и утраты божественного ориентира. К власти обычно рвутся люди, лишенные божественного света. Те, чьи души не озарены искрой высшего понимания и сострадания. Как проницательно заметил Платон еще тысячелетия назад, никто не является более непригодным для управления, чем те, кто добивается этой чести. Эта древняя мудрость раскрывает фундаментальный парадокс. Истинно достойные власти не жаждут ее, а те, кто одержим жаждой власти, редко достойны ее бремени. Люди стремятся к власти над другими именно тогда, когда не обрели власти над собой. Своими страстями, страхами, иллюзиями эта внутренняя разбалансированность делает их особенно уязвимыми перед ловушками собственного эгоистического сознания. Как магнит притягивает железо, так неисцеленное эго притягивает соблазны внешней власти, видя в ней компенсацию внутренней пустоты. Поэтому зло разрастается по земле, словно сорняк на плодородной почве человеческих слабостей. И в общем, человечество и власть, как сказал мне голос во сне, не одно и то же, а две разные реки, текущие порой в противоположных направлениях. Власть живет своими интересами, питается собственной логикой самосохранения и расширения, а общество – своими стремлениями к гармонии, справедливости и развитию.
Но придет время, и эта мысль прозвучала во сне с особой силой и ясностью, когда власть перейдет в руки Всевышнего, в руки той силы, которая наполняет каждый атом Вселенной смыслом и порядком. И тогда каждый человек, освобожденный от бремени власти собственного эго, сможет наконец проявить себя в своей первозданной красе и сове, шенстве, подобно цветку, раскрывающемуся под лучами весеннего солнца. Это очень странный сон, выходящий за рамки обычных ночных грез. Но мне кажется, что он имеет глубокий смысл, который резонирует с самыми потаенными струнами моей души. Я совершенно не религиозный человек в традиционном понимании этого слова, но я верю в высший разум, пронизывающий ткань бытия. И этот разум – это совершенная любовь, которая не требует поклонения, но приглашает к сотворчеству. Весь мир в его бесконечной сложности и красоте говорит нам о совершенстве порядков любви. От движения галактик до биения сердца новорожденного ребенка. И только власть эго, этого иллюзорного, но такого властного внутреннего тирана, мешает как отдельно взятому человеку, так и обществу в целом достичь подлинного совершенства. Ловушки эго – вот настоящая опасность, скрытая в глубинах нашего существа, словно подводные рифы, о которые разбиваются корабли человеческих судеб. Великий провидец человеческой души Карл Юнг писал: «До тех пор, пока вы не сделаете бессознательное сознательным, оно будет направлять вашу жизнь, и вы будете называть это судьбой». Эти слова открывают нам истину, непосредственно связанную с властью над собственным эго, над теми теневыми частями нашей личности, которые остаются скрытыми в глубоких колодцах нашего бессознательного. Мы не управляем тем, что не осознаем. Вот ключ к подлинной свободе и трансформации. Я много раз читала Библию, перечитала ее вдоль и поперек, погружалась в ее пророчества и притчи, размышляла над каждым ее стихом. И все больше я нахожу в ней не столько религиозный текст, сколько глубочайший психологический трактат. Карту человеческой души, написанную языком символов и архетипов. Традиционная трактовка числа зверя, бесспорно, имеет право на существование. Каждое поколение находило в нем отражение своих страхов и предостережений. Но я вижу, что на глубинном уровне, на уровне сознания, а Вселенная в сущности и есть живое космическое сознание, число 666 имеет гораздо более личное, интимное значение. Оно раскрывается в контексте власти над собой, над своими разрозненными частями, телом, эмоциями, мыслями. Это символическое выражение тройного порабощения человека его собственным эго, когда все три уровня его существа – физический, эмоциональный и ментальный – оказываются в плену иллюзий, страхов и бессознательных программ. Многие видят в загадочном числе зверя предсказание о технологической угрозе, нависшей над человечеством, будь то цифровой контроль, порабощение через глобальные сети или даже искусственный интеллект в руках современного злодея, стремящегося к мировому господству. Другие, следуя традиции исторического толкования, связывают его с конкретными историческими личностями, от императора Нерона до различных политических фигур нашего времени. Но опыт моей многолетней работы как телепата и регрессолога, погружение в глубины человеческого подсознания позволяет увидеть совершенно иное, более глубокое и универсальное значение этого символа. Число 666 символизирует тройную власть эго над тремя основными аспектами человеческого существа – телом, душой и духом. Это тройная печать рабства, когда каждый из этих уровней – физический, эмоциональный и духовный – оказывается под контролем иллюзорного «я», отрезанного от истинного источника жизни.
Когда эго полностью контролирует все три уровня, человек становится подобен закрытой системе, полностью отрезанной от божественного источника, от той живительной силы, которая питает все сущее. Как прозорливо заметил Махатма Ганди, истинная власть– это господство над собой. В этих простых словах заключена великая мудрость веков. Власть над своим эго, над своими низшими импульсами и страстями делает человека великим по-настоящему, возвращает ему власть над собственной судьбой и соединяет с источником вечной жизни. И наоборот, власть эго над человеком, когда человек становится рабом своих страстей, страхов и иллюзий, превращает его в потенциальное ничто, в духовные отходы с перспективой космической утилизации. В моих сеансах регрессивной терапии я не раз наблюдала, как души, полностью захваченные властью эго, теряют свою яркость, свое сияние, становясь тусклыми, тяжелыми, как будто обремененными невидимыми цепями. А те, кто смог преодолеть эту власть, обретают удивительную легкость и сияние, словно внутри них зажигается звезда, освещающая не только их собственный путь, но и дороги тех, кто рядом. Помню, как несколько лет назад мы впервые увидели нечто изумительное на сеансе регрессивной терапии. Во время особенно глубокого сеанса я как телепат имела уникальную возможность наблюдать проявление глубинных духовных процессов в психике клиента с поразительной ясностью. Человек, с которым мы работали, изначально находился в полной ловушке собственного эго, и это состояние буквально вибрировало на частоте, которую интуитивно можно было бы выразить числом зверя. Но самым удивительным и преображающим стал процесс освобождения, который мне посчастливилось наблюдать от начала до завершения. Парадоксальным образом именно осознанный выбор человека и его искреннее желание взять власть над всеми частями своего естества стали той силой, которая буквально растворила власть числа зверя над душой, разумом и телом. Воля и власть над собственным эго освободили дух, ту божественную субстанцию, дающую истинную жизнь. В момент этого освобождения энергетическое поле клиента преобразилось, словно озарившись изнутри, обретая новую кристальную ясность и силу, которой я часто наблюдаю в последнее время. Мы стали свидетелями качественного перехода в так называемое пятое измерение. Вот так, в реальном времени, мы наблюдали тот самый переход в пятое измерение, о котором так много говорят в духовных кругах. Теперь я понимаю, что освобождение духа, его восхождение из плена трехмерных ограничений и есть тот переход, который предсказан во многих традициях и учениях. Именно эта божественная искра, этот свободный дух и есть истинный объект вожделения темных сил во внешнем пространстве, но и наших собственных внутренних демонов. А как же без них? Наблюдая процесс трансформации шаг за шагом, я отчетливо понимаю, что все усилия противоборствующих энергий направлены единственно на то, чтобы удержать эту искру в плену иллюзий, страха и ограничений трехмерного мира. Потеря контроля над своей многоуровневой сущностью неизбежно ведет к передаче власти над жизнью внутренним программам, энергетическим блокам, генетической памяти и кармическим контрактам, которые удерживают душу, не давая ей вернуться на истинный путь к спасению и полноте жизни. Эти программы, словно невидимые, но прочные цепи, последовательно опутывают все три уровня нашего существа – тело, душу и дух, создавая ту самую тройную печать рабства, символически выраженную числом 3 шестерок, о которой говорится в древних писаниях. Момент, когда человек возвращает себе власть над своими внутренними демонами, становится поворотной точкой. Он одновременно возвращает себе власть над жизнью собственной души.
Наблюдать этот процесс было подобно созерцанию восходящего солнца после долгой полярной ночи. Настолько ярким, преображающим и вдохновляющим оказался процесс освобождения. В тот священный момент глубокие слова Владимира Вернадского о необходимости подняться на новый уровень мышления для решения проблем обрели для меня новый, глубоко практический духовный смысл. Теперь я понимаю, что все мистические учения говорят об одном и том же, о необходимости перейти на уровень сознания выше того, на котором возникли наши ограничения. И число три шестерки – это не столько внешняя угроза, сколько символ внутреннего состояния тройной зависимости, преодолеть которую можно только через пробуждение и освобождение духа. Власть над собой, своими слабостями и внутренними демонами делает человека поистине бессмертным не в физическом смысле пока, а в духовном измерении, где он соединяется с вечным источником жизни, становясь частью бесконечного потока сознания. Когда мы шаг за шагом преодолеваем власть эго, разрывая одну за другой цепи иллюзий, мы обретаем непосредственный доступ к своему духу, к тому изначальному божественному источнику силы, который был скрыт под наслоениями ложного «я». Джалаладдин Руми, великий персидский поэт и суфийский мистик XIII века, прекрасно выразил эту глубокую истину в своем стихотворении. «Вчера я был умен и пытался изменить мир. Сегодня я мудр, поэтому меняю себя». В этих простых словах заключена вековая мудрость. Подлинная трансформация мира начинается с трансформации собственного сознания. Возможно, настоящий Армагеддон, о котором говорится в пророчествах, это вовсе не внешняя апокалиптическая битва добра со злом, разворачивающаяся на полях сражений, а внутренняя, невидимая глазу битва каждого человека за освобождение от власти эго. И победа в этой личной битве – единственный путь к истинной свободе и бессмертию духа, единственные врата в то самое пятое измерение сознания, которое сейчас открывается перед человечеством. Американский писатель и философ Ричард Бах в своей книге «Иллюзии» поделился глубоким прозрением. То, что гусеница называет концом света, учитель называет бабочкой. Эта метафора удивительно точно описывает процесс духовной трансформации. Преодоление власти эго действительно может ощущаться как конец привычного мира, как смерть всего, с чем мы себя отождествляли. Но на самом деле это лишь начало нашего истинного пути, рождение в новое измерение бытия. Подобно тому, как гусеница, растворившись в коконе, возрождается прекрасной бабочкой. В свете этого глубинного понимания зловещее число три шестерки трансформируется и предстает перед нами не как пугающее пророчество о конце времен или знак технологического апокалипсиса, а как глубокий символ экзистенциального выбора, который стоит перед каждым человеком в каждый момент жизни. Продолжать быть рабом своего эго, своих страстей, страхов и привязанностей. Или обрести власть над собой и стать по-настоящему свободным, соединившись с источником всего сущего. Преодолев тройную власть эго над телом, душой и духом, символически выраженную числом трех шестерок, человек обретает свое истинное «я», не ограниченное никакими числами и измерениями. Как говорил сам Руми, «Ты не капля в океане, ты весь океан в капле». Дорогие зрители, благодарю вас за внимание к нашему контенту. Если наши видео резонируют с вашей душой и вы хотите поддержать нашу миссию исцеления человеческих душ, подписывайтесь на канал, оставляйте комментарии и делитесь материалами в социальных сетях. Особую сердечную благодарность выражаю нашим постоянным спонсорам Юрию Ткачуку и Алексу Пастушку. Ваша поддержка создает глубокий энергетический обмен,
который вдохновляет нас раскрывать новые горизонты и вкладывать душу в каждое видео. Благодаря этому священному кругу взаимоотдачи мы с радостью продолжаем творить для вас. Вместе мы формируем пространство любви, где происходит истинная трансформация и духовный рост. Берегите себя и своих близких. До скорых и душевных встреч!